Я плесак Віктор Федорович З Вінничини закінчив в 1959 році гірничий інститут імені Артема, геолорозвідувальний факультет техніка розвідки. Спеціальність. Київ, геологія, направив мене. В Він, на Війни в Побузьку голорозвідувальну експедицію. Тож будьте здорові, живіть в достатку і нехай надалі все буде в порядку. Живу в Дніпропетровській, роботав на горних підприємствах, на різних кар'єрах. Зараз пенсіонер. Ну, Займаємося комерцією діяльністю що міру можливості. Син також закінчив горний, так що є з в прошлом году. Встречаемся каждые пять лет, а как Днепропетровцы мы каждый год здесь встречаемся. У нас здесь шесть человек, наша группа Е-74-8. Профессора наши еще живы, дай бог им здоровья. Это Пчелкин, Корсунский, доцент Лягутка. Ну, вспоминаем, встречаемся. Люди за 70, но ну, хорошо выглядят. Настоящие. Я работала в Киргизии, вот, значит, 10 лет. Вот, Учкашкон, в Учкашконе. Вот. А потом вернулись сюда семью в 1971 году и работала Минэнерго Украины, в системе Минэнерго Украины. Ну, я когда училась, значит, преподаватели были, были на высшем уровне. Вот. И директор Нестеренко у нас был. Вот. Математику читала, высшую математику читала Потемкина. Это, это высший пилотаж. Вот. Ну вот и преподаватели все были очень такие, ну как, ну нам в, в, такие знания дали, что мы вот сразу только пошли на работу и начали подниматься по служебной лесенке. Когда встречались и видели 40 ну 40 лет, как, как, ой, какие они старые, и как их мало, и они войну прошли. А теперь, 53 года тому назад, мы закончили институт, встречаемся, как будто бы мы вчера учились здесь. А? Прошла вся жизнь. У кого она сложная была, у кого. Что вот. 53 года, как мы закончили наш родной Днепетровский горный институт имени Артема, трудового красного знамени. И это наша альма-матер. Мы ее помним, мы ее... Это наша. Сейчас я так, так работаю здесь, что бесспорно я уже... Мне уже приятно и, и родной, и национальный горный университет. Вот. Это всегда большая радость встретиться. Вот еще наш однокашник идет один. Вот это вот все мы шахтостроители. Вот. Сейчас наши девочки придут, экономисты. Здорово. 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 Знакомься. Вот сегодня у нас, ну не сегодня, в этом году у нас 20 лет выпуска. Вот. Ну вот ждем, сейчас соберутся коллеги, экономисты, маркшейдера. То есть мы как-то вот уже не делимся через 20 лет на экономистов, маркшейдеров. Просто собираемся уже, наверное, всем выпуском. Вот. И будем встречаться, общаться. Будем делиться. Я работаю на кафедре маркетинга нашего горного университета. Вот. Ну и плюс немножко работаем по совместительству в бизнесе в нескольких предприятиях Днепропетровской области. Горный институт дал достойную путевку в жизнь всем нашим выпускникам. И я не слышал, что кто-то устроился не очень хорошо. То есть все, с кем я общаюсь, общаюсь я ну, практически со всеми коллегами, со всеми нашими однокурсниками. Все устроились достаточно хорошо. Вот, занимают и руководящие должности, и э, лидируют во многих не только горных отраслях нашей промышленности. То есть занимают достаточно интересные позиции. У, практически у всех хорошо сложилась личная жизнь. То есть еще раз хочется сказать, что горный институт в наше время ⁇ горная академия ⁇ в наше время горный институт, мы поступали в ДГИ, потом заканчивали национальную горную академию, потом уже превратился в университет. То есть, Но ну, выпускники всех этих, на самом деле одного, но всех этих наименованных заведений, они получают достойное образование и э, хороший старт. Меня зовут Гена шрайман я выпускник группы г 69 4 выпуск 1974 -го года. То есть сегодня произошло событие в 40 лет, как мы закончили горный институт. Я работаю инженером компании Allen Brown Bowery. Проживаю в Соединенных Штатах Америки и очень благодарен этому учебному заведению, которое сложило меня как инженера. Мы РГ-08 мы РГ 08 082 и, и один, да. Вот мы гидрогеологи с ГРФ. Выпустились год назад. Горный университет нам дал хороших друзей, замечательных преподавателей. Я закончила второе высшее образование и все равно скучаю за своим любимым геолого-разведочным факультетом. Я бы сказала, что горный университет – это маленький толчок в нашей жизни. Это правда. Ну, я бы сказал, что он дал нам представление о нашем маленьком шарике Земля. Университет дал в целом понять возможность вырасти, понять, кто ты есть и для чего ты вообще дальше будешь жить. Я Сергюк Людмила, закончила в 1952 году горный институт имени Артема. Ну, что еще сказать. Поступила в 1947 году, сразу после 10 классов. Династия Горняков. Муж у меня тоже закончил горный институт в 1951 году. Но Оля судьбы, я тут никого своих не встретила, жизнь неумолима, течет, занимает свои позиции, которые ей нужны.